Благодаря оборудованию компании Malom клиент может оптимизировать процесс деревообработки и добиться существенных показателей эффективности. Предлагаем вашему вниманию обзор станка многопильного серии SM160. Станки серии SM160 проводят распил двухкантных брусьев высотой до 160 мм. На станках может устанавливаться до 12 дисковых пил. Узнайте больше о разработках и проектах компании на сайте kmz43.com.